«С краины в Украину» – в Запорожье пройдет путешествующий культурно-просветительский фестиваль с таким названием. Основные его события состоятся в ближайшие выходные. Чего ждать запорожцам и чем им можно будет заняться на фестивале, на пресс-конференции рассказали его организаторы. Фестиваль «С краины в Украину» – путешествующий. Он побывал уже в 11 городах страны, но в Запорожье пройдет впервые. Главная его цель – дать возможность самореализоваться и открыть для себя что-то новое. Люди меняют людей – слоган фестиваля. Для Запорожья, я считаю, это колоссальный опыт, колоссальный фестиваль, который э, дает возможность молодым инициативным людям нашего города проявить себя, показать э, свой талант. Жители города ждут 15 различных локаций, рассчитанных на представителей всех возрастов. Будут спортивные и детские площадки, показы технических достижений, украинских изобретателей, различные мастер-классы, лектории, фотовыставки и концерты. При этом располагаться эти локации будут по всему городу. Будут такие локации, как театральная локация, будет театр, который будет проходить в Лофт, Млын, будут индустриаль, индустриальные воркшопы, которые будут проходить в галерее Баранника. Также мы будем проводить этот фестиваль в таких локациях, как Райвеческий музей и на славу арене будет 22-го тоже проходить запорижья Толкс. Основная часть мероприятий фестиваля пройдет в Дубовой роще в субботу и воскресенье. С 10 утра до 7 вечера продлится Дневная программа, после чего начнутся выступления запорожских и не только музыкальных групп.